планируем посадить памятную посадку в рамках года экологии. Акция у нас называется «Лес Победы». Так, площадь у нас составляет 1. Уважаемые коллеги, уважаемые студенты, мы рады вас приветствовать на территории нашего участкового лесничества. Хочется пожелать вам всем сегодня такого дружного, веселого, весеннего настроения. Сажать мы сегодня будем ель обыкновенную. Применяться будет, значит, инструмент у нас меч Колесова, лопата. Значит, а технологии посадки, в принципе, вас, наверное, учить не надо, но Назирыч, начальник нашего участка Кушнаренковского, значит, подробно сейчас в деталях покажет. Один у нас, значит, с посадочным материалом, носит ведерко, второй с мечом Колесова, с лопатой. Когда будет? Да. Земля жесткая, слишком. Вот так вот. А вот здесь уже ногой присыпать. Самая главная задача после этого, значит, хорошенько притоптать. И приподнять. Да.